Агата, скажи, пожалуйста, почему ты не ходишь в школу? Где ты пропадаешь целыми днями? Мама, я уже Оставь меня, я уже взрослая и сама решу, что мне делать. А теперь оставь меня в покое, уйди, уйди из моей комнаты. Хорошо, я уйду. Надо к сделать. А книги эти давно никто не читал. Чайный сервис. Последний раз из него пили, когда Агата приглашала одноклассников на свой день рождения. И исполнялось 10 или 11. А почему и нет? Как раньше! Как дела? Нет, гости. Не могу говорить. Настроения нет. Призвони, пожалуйста, позже. Хорошо, Гасть, я позвоню. Агата, доченька, пойдем ужинать. Бегу, папочка. А ты знаешь, что наша дочь пропускает школу. Мне сегодня директор звонила. Говорит, что он уже больше недели не ходит. Я пыталась с ней поговорить, но она меня не слушает и сама ничего не говорит. Агата, это что за поведение такое? Ты почему в школу не ходишь? Что-то случилось? Алло. Алло, здравствуйте. Агата сегодня пойдет гулять. Ее уже все заждались, а особенно вовка. Что? Ой. Кто звонил? Домой да, меня пошли есть. Я теперь понял, почему ты прогулялась в школу. Сейчас позвонила твоя подруга Лена и нечаянно проговорилась о том, что тебя на улице ждет мальчик Вова, по-моему. Я все прекрасно понимаю. У вас сейчас такой возраст. Мы с мамой сами через это проходили. Но понимаешь, ты очень обижаешь нашу маму, когда начинаешь ее любить. Ведь она переживает меньше моего. Да и в школу не стоит забывать ради мальчишки. И прекрасно осознаешь это. Ведь у меня девочка хорошая. Хорошо, папа, я все поняла. Мне кажется, что стоит все рассказать маме и пообещать ей, что ты исправишь, исправишь все долги, накопленные в школе. А твоих друзей мы можем пригласить в гости. Мама как раз купила твой любимый торт. Раз развалины. Мама, да. мама. Мам, меня. Я больше так не буду. Я исправлю все долги в школе. Пожалуйста, прости меня. Когда-то скоро гости придут, будем чай пить.